обсуждение плана работы. К сожалению, должна сказать, что не все комитеты общественного совета предоставили правление в плане своих, своей работы. Я мне не хочется называть их, они сами знают, председатели некоторых здесь нет по уважительной причине, они больны. Некоторые члены совета не участвовали в разработке этих предложений. Некоторые комитеты не начали свою работу и заседали только один раз и не обсудив ничего, к сожалению, есть объективные этого причины, будем помогать. Поэтому я прошу, как поручение, правлению, здесь сегодня на собрании, вюстощить за этими товарищами, членами, нашими коллегами контроль, потребовать от всех комитетов разработать свои предложения, план работы. Примерный план работы, потому что он будет изменяться, это первое. Второе. Выставить проект плана работы. После того, как он будет готов, а я думаю, что нужно нам дать поручение, чтобы он был готов, до 1 апреля на сайт, хорошо, с тем, чтобы получить и нашего, и наш сайт, с тем, чтобы получить ваши еще какие-то изменения, предложения, и после того, как у нас второй четверг. Каждого месяца создание правления планом будет необходимо утвердить там. В конце апреля или в мае месяце, это будет зависеть от нас с вами, какие у вас будут предложения и предложения правления, утвердить окончательно. Нас обрат. Есть еще выполнение? Образом, Немного мастурбация моя и, и, и женские стрессы а принимается. Спасибо. Следующий вопрос разный. У кого есть так, пожалуйста. От комитета?